Например, ни одно животное не отрастило себе колеса. Это просто неэффективно в дикой природе. Поэтому если на далекой планете есть гравитация, трение и текучая среда, вода и атмосфера, инопланетяне будут использовать понятные нам принципы движения. Как только появляются хищник и жертва, начинается гонка вооружений. Антилопа бежит быстрее, чтобы выжить. Гепард бежит быстрее, чтобы не умереть с голода. Кажется, что эта гонка бесконечна. Возникает любопытный вопрос. Могут ли на другой планете появиться животные, бегающие со скоростью звука? Естественный отбор всегда требует баланса между выгодой и затратами. Энергия не бесконечна. Вы можете потратить ее на суперскорость, но тогда у вас не останется сил на рождение детей. А выигрывает в эволюции не самый быстрый, а тот, кто оставил больше потомства.